А потом начались массовые хороводы вокруг костра. Ограждения, выставленные в начале, уже убирали, и кто-то подкидывал в огонь разные палки и ветки, чтобы жизнь пламени была хоть на чуточку дольше. Или отпускал вместе с этим прошлый год, провожая зиму. Все массово фотографировались на фоне всего происходящего, пытаясь зафиксировать себе на память это масштабное событие. А я даже напоследок встретил даму с шикарной шляпкой. Кто-то просто стоял и наблюдал, как догорает арт-объект в огромном огне. Уже не от костра, даже больше от углей идет такой жар, что ты просто забываешь, что буквально вчера еще была зима, а сегодня только первый день весны. Кто-то отплясывал под диджей-сет неподалеку, а кому-то было достаточно просто музыки внутри.